Ингушетии стремительно развивается спорт, причем не только физический, но и интеллектуальный. Шахматы стали любимым способом времяпрепровождения для большинства ребят, в том числе благодаря федеральному проекту «Шахматы в школе», который активно реализуется на территории нашей республики с середины 2016 года. 300 комплектов шахмат были вручены 30 школам в рамках этого проекта. Желающих освоить новый вид спорта оказалось больше, чем кто-либо ожидал. Настоящий шахматный бум произошел в республике за последние несколько лет, отмечают тренеры. Игра увлекла ребят настолько, что даже после уроков они спешат в ближайший шахматный клуб. Мой соперник очень серьезно, хорошо играет. И мне надо масса усилий, чтобы его выиграть. Я сделаю все возможное, чтобы победить. Шахматам все возрасты покорны. Опытные назрановские гроссмейстеры посещают республиканский шахматный клуб. Между тем, все основные соревнования проходят в сельском поселении Троицкое, в клубе Ади Ахмат. Открыт он был 3 года назад. С тех пор здесь многое изменилось. Было объявлено по школам, по республике, что вот есть такое место, можно приходить, заниматься. И набор детей пошел сначала вяло, конечно, там 5 человек ходили стабильно у нас, потом 10 их стало. Сейчас у нас уже спустя 3 года в 2 смены мы ведем тренировки. Число желающих посещать клуб растет в геометрической прогрессии. Сегодня тренер проводит очередной мастер-класс для новичков. Команда готовится к предстоящим турнирам. Смысл в чем? На этот ход ты тоже толкаешь. Будет ферзь, ты проводишь шаг. Если он защищает, именно отсюда ты сможешь вот так. И теперь ты обязательно проводишь шаг. Шахматисты из Ингушетии участвуют в республиканских, межрегиональных и всероссийских турнирах. Многочисленные кубки и награды тому подтверждение. К примеру, Марета Дзаурова, участница всероссийского турнира, который проходил в апреле этого года в Сочи. Шахмат. Своими юными гроссмейстерами здесь очень гордятся. Интеллектуальным способностям Мареты тренер не перестает удивляться. От партии попросила себя не отвлекать. Девочка прямо как Цезарь умудряется делать сразу 2 дела одновременно. Мама мне посоветовала сходить на шахматы, посмотреть, что, как там. И тренера мне показывали, как там ходить. Я постепенно научилась играть в шахматы. И так мне стало интересно, и я все свое свободное время стала проводить за шахматным столом. Магомед Эсмурзиев не менее талантливый игрок. Мальчик разыгрывает партию с самим собой. Это позволяет открыть в себе новые возможности, признается Магомед. Я разыгрываю обычно свои партии, смотрю на них, как играл. Но я думаю, что лучше учиться на своих ошибках. Двое застывших с фигурами на самом деле неподвижны лишь с виду. Активный мыслительный процесс выдают беспокойные движения рук и бегающие глаза. В голове у игроков целая система продуманных наперед ходов. Мир вокруг для них словно перестает существовать. С 2015 по 2016 год на базе 30 школ в республике открыты шахматные спортивные клубы. Проводятся фестивали и мастер-классы. А для дальнейшего развития и популяризации шахмат в регионе в этом году будут открыты дополнительные секции. Открытие клубов стало возможным благодаря подписанию соглашения между Минобром России и правительством Ингушетии о создании для детей в сельских школах республики условий для занятий спортом, в том числе шахматами. Марина Муталиева, Хаваш Гойгов, Новости 24.